А, я не произношу его. Ты мне очень плохо рассказывал. 4. Зачем хлопнул? Сначала. 1, 2. 4, 5, 7, А я 6 деловые. Я готова. Итак, для того, чтобы у нас получилось зажечь, нам необходимо выполнять один общий ритуал. Прыгать через перила. Он будет звучать возле меня. Это все просто, вы наверняка многие это уже знаете. Оно звучит так, все бы делали так. Гори, ясно? Зажигай. Тихо, тихо, тихо. Лёка! Поджигай так же. Все грудь. Всех синяк. Иди с другой стороны. Все, загорелось. Теперь делаем следующее. Руки вперед, все руки вперед. Костру, делаем. Отлично, взялись за руки, быстро, это все дело быстро. Взялись за руки. Нет, костровой не уходит, взялись за руки, быстро, поехали, ну-ка. Как на наши имени испекли мы каравай, вот такой тишины, вот такой тишины, вот такой ширины, вот такой ширины. Каравай, кого хочешь выбирай. Давайте вот на первый батон, я все знаю. Я по железной дороге иду и свернуть нельзя. По сердцу зайду, на земле без меня. Молитву прошу солнце, купи мне гитару, научи курить план, не раскачивай землю, не буди поутру. Пиво поставь, да в правлении сушняк. В общем, сделай так, чтобы все было ништяк. Я жажду крови, я пати, я 15 рублей. Вообще я добрый, но в мире нет. Оставлю позади свою беспечную свободу. Не потерять бы в серебре ее одну заветную. Я не по себе от этой тихой и святой зимы. Печени ногою за такие вот слова. Я бью женщин и детей, потому что я красавчик, потому что я сильней. И они не могут зачитать мне женщин и детей.
Ведь правильно я знаю многих женщин и детей. Так я самоутверждаюсь. Песни не поют. Я работаю учителем, и я учу ребят начинатели, делители, читать и умножать. Ты не выучил уроки, так неси мне свой дневник. Пою балу толстой книжкой получает ученик. Я бью женщин и детей, потому что я красавчик, потому что я сильней. И они не могут стать читателями женщин и детей. Ведь неправильно я знаю, но бью женщин и детей. Так я самоутверждаюсь. Сегодня я лошадка, и мне живется и сладко. Мне нужно нести мою ношу, настанет день, и я ее брошу. Я маленькая лошадка, но стою очень много денег. Я летела, начинаю любить тебя. Ты нежная, рыбак! Будем вылавливать, какие вам делать? Я делаю сразу несколько. А ты что? Какую хрень? Полиэтилен? Зачем? Она, ты что? Ты что, не по-русски все делаешь? Вы, ребят, с этими палочками ничего сделать не сможете. Попробуй. Она живет в своей норме без сахара, замечает тех, кого плакала. Она живет в своей норме без сахара и ненавидит всех, кого плакала. Я даже не знаю, кто больше поджаривается. О, давайте надо снимем Марию. Нет, я хочу. 8. Жарко. У тебя древо знания горит. Частях гуляет Стасик. Хотите вот пожалуйста, ребят? Упал, долетел мне. Жадность, поэтому. Я что, не нафигарил? Только переехали меня десятки машин. Куда ни глянь, тут перелом, тут вы тоже. Вот лежу я, снова синий, покрывает тело иней. Как бы только мне подняться, чтоб пойти еще догнаться. Фиолетовый финга под глазом у меня, где нажался, с кем подрался, не помню я. Будто переехали меня десятки машин. Куда ни глянь, тут перелом, тут их тоже.